Вы смотрите новости в прямом эфире. В студии Сергей Михедов. Здравствуйте. Коротко о главном. Новые детские сады и капремонт школы. Глава региона в преддверии начала учебного года посетил образовательные учреждения в Якутске. Объект федерального значения должен быть сдан в срок. Исполняющий обязанности премьера Андрей Тарасенко осмотрел строительство Жатайской судоверфи. Из Геленджика на Камчатку в автомобиле. Путешественники и видеоблогеры, авторы YouTube-канала «Детки в чемоданах» заезжали в Якутск. Площадь пожаров в лесах Якутии за прошедшие сутки увеличилась на 1000 гектаров. Обнаружены новые очаги в зоне контроля. Всего выявлено более 130 природных возгораний. Возникло 14 новых лесных пожаров, 6 ликвидированы. Борьбу с огнем ведут примерно 1000 человек и более 100 единиц техники. Сложная обстановка сохраняется в Верхоянском, Кобяйском, Момском, Тампонском, Среднеколымском и Усть-Алданском районах. 28 населенных пунктов на территории 7 районов находятся в зоне задымления. Глава Якутии в преддверии нового учебного года ознакомился с ходом выполненных работ на объектах образования столицы региона. Также Айсан Николаев провел объезд по строящимся соцобъектам. Все подробности у нашего корреспондента. Это новое здание детского сада на 315 мест. Объект был сдан еще в прошлом году и давно готов принять юных горожан. Однако пандемия коронавируса внесла свои коррективы. Мы его сдали 30 декабря 2019 года. Но мы понимаем, что исходя из пандемии детишки сюда еще не заехали. Тем самым мы постоянно находимся на объекте, обслуживаем его. Как нам сообщил представитель компании-застройщика, уже идут работы по получению санитарно-эпидемиологического заключения лицензии на образовательную деятельность. Глава Якутии Айсан Николаев осмотрел оснащение нового детского сада и ознакомился с выполненными работами. К слову, в этом году в саду откроют и ясельную группу. Вы всех желающих взяли? Ясельную группу мы все желающие взяли. Ясельную группу. Еще у нас есть места в подготовительную группу, но тоже набираются дети. Следующий пункт – дополнительное новое здание для школы номер 5. Здесь, благодаря работе региональных властей с федеральными органами, было выкуплено здание по улице Толстого, которое в последующем адаптировали под образовательную школу. Вот это здание, раньше оно имело адрес Толстого, 20. Оно было соединено с рядом стоящим зданием. Это здание было в декабре 2018 года выкуплено. Значит, в 2019 году шли проектные работы. И вот с начала 2020 года, буквально за 3 месяца, это здание полностью переоборудовали. И сейчас здесь будут обучаться ученики 7, 8, 9, 10, 11 классов школы номер 5. Я просил президента при личной встрече помощи, он поддержал. И в 2019 году объекты были окончательно выкуплены, был сделан проект. И сегодня вот один из этих объектов для 5-й школы, он уже абсолютно тоже полностью готов. И с 1 сентября уже старшие классы 5-й школы, которая была одной из самых переполненных у нас в городе Якутске, уже пойдут в новое здание, которое полностью реконструировано, перестроено, оснащено всем необходимым. Это тоже такой замечательный подарок системе столичного образования на 1 сентября, ну, можно сказать, от президента нашей страны. Далее в рамках объезда глава региона посетил строительную площадку в районе аэропорта, где сегодня установлены сваи под будущий детский сад. Детский сад на 240 мест рассчитан на 3 возрастные группы по 80 детей. Это до 3 лет, до 5 и до 7 лет. В принципе, здесь все благоустройство, все детские площадки учтены. Здание само 3-этажное. Здесь, на Портовском квартале, мы, когда еще я был главой города Якутска, всегда предусматривали здесь строительство детского сада. Здесь было большое количество аварийных домов, которые были расселены в период 16-17 годов. Было сделано проектирование. И здесь вот сейчас уже началось строительство детского сада, которое будет завершено до конца 2021 года по федеральной программе «Демография». Уверен, что благодаря вот этим средствам, которые опять же идут в республику благодаря национальному проекту, благодаря решениям президента страны и софинансированию со стороны республики, здесь появится замечательный объект, который поможет как раз дальнейшему развитию данного квартала.
В эти дни здесь завершатся работы по установке всех свай, а до конца года уже должны возвести коробку объекта. В целом, объезд еще раз доказал, что сегодня в Якутске делается все возможное, чтобы детишки росли и обучались в безопасных и комфортных условиях. Дмитрий Тымыров, Джулстан Иннокентьев, Якутск. Исполняющий обязанности премьера региона Андрей Тарасенко в составе делегации правительства посетил сегодня место строительства высокотехнологичной Жатайской судоверфи. В ходе рабочей поездки застройщики отчитались о проделанной работе, а также обсудили проблемные вопросы, рассказывает Полина Долинская. Жатайская судоверфь должна быть сдана в срок. 5 августа глава республики Айсен Николаев провел рабочее совещание, на котором обсуждались проблемы, связанные с темпами работ и землей. В ходе совещания глава Якутии поручил Андрею Тарасенко взять строительство судоверфи под личный контроль. Это крупный проект на федеральном уровне. Он получил финансирование из госпрограммы по судостроению в объеме 4 миллиарда 100 миллионов рублей из федерального бюджета. Но в силу того, что Андрей Владимирович имеет практический опыт, он будет контролировать ход строительства. Надо отметить, что у нас задача в конце 2021 года Жатайскую судоверфь ввести. По срокам, заявленным от застройщика, 25 августа текущего года должно быть завершено строительство нулевого цикла. А полное окончание строительства судоверфи запланировано на 4-й квартал 2021 года. Как отмечают строители, на данный момент они прилагают все усилия, чтобы уложиться в срок. Буквально осталось 3 недели, и мы свою, как говорится, задачу выполним. Передадим Жатайской судоверфи нулевой цикл, чтобы дальнейший подрядчик ОЛТР могла, уже приступать к монтажу металлоконструкций, то есть возводить уже сооружение будущей судоверфи. Исполняющий обязанности председателя правительства Андрей Тарасенко посетил место строительства. И в ходе рабочей поездки застройщики отчитались о проделанной работе. Цель поездки в том, чтобы разобраться с положением дел и, соответственно, вывести какой-то план-график, по которому дальше судьба этого объекта будет складываться каким-то образом. И цели поставить на выполнение, собственно, задачи, которые президент и глава республики поставил. Жатайская судоверфь должна стать ключевым моментом для решения давно назревшей задачи по обновлению речного флота Сибири. Строительство современной верфи идет на базе судостроительного судоремонтного завода. Если верить срокам, то уже в следующем году здесь должны будут заложить первое судно. Полина Долинская, Григорий Охлопков, Жатай, Якутск. Якутская топливно-энергетическая компания будет реализовывать ряд проектов в поселке Кысыл-Сыр Вилюйского района. Центр газовой промышленности был образован в 60-м году прошлого века. Как поселок геологов, они исследовали залежи газоконденсата. Если в советское время здесь население доходило до 12 тысяч человек, то сейчас проживает лишь 2500. В ближайшее время компания ЕТЭК вдохнет в поселок новую жизнь. Продолжит тему Дмитрий Тымыров. Вдохнуть жизнь или перезагрузка. В поселке Кысыл-Сыр начался новый виток развития со дня его образования. Сегодня здесь, благодаря успешному сотрудничеству местных властей и единственной газодобывающей компании региона ЕТЭК, начали реализоваться ряд проектов. В первую очередь благоустройство населенного пункта. Мы намерены проинвестировать в ближайшие 5 лет больше 37 миллиардов рублей в инвестиционные проекты, в развитие ресурсной базы компании. Соответственно, хотелось бы, чтобы все это прошло вместе с улучшением социально-экономического состояния и жизни людей здесь, на территориях. Мероприятия по восстановлению жизни и экономики в поселке уже начались. Так, в скором времени здесь появится новый жилой микрорайон. Мы сейчас находимся именно в том месте, где мы застраиваем в поселке жилье, где наш проект по застройке многоквартирных и коттеджных домов. Коттеджи у нас строятся брусовые. Дома в эксплуатацию мы введем 1 ноября. Полностью отдадим их под ключ и заселим жителей. Помимо всего этого, компания ЕТЭК особо остро ставит вопрос сохранения и защиты окружающей среды. Компания уделяет огромное внимание экологическим проблемам. Да, действительно, частью этой проблемы является мусор, который копился здесь десятилетиями, и никто не заботился об этом.
все окрестности и территории поселка захламлены. Поэтому компания сейчас делает мероприятия по утилизации мусора. Закуплен пресс, мобильный пресс, который будет переставляться по поселку в различные точки. И, соответственно, мы будем брикетировать этот лом, готовить его к вывозу. Баржами будет доставлен он к точкам утилизации. Также в этом году прошли тендеры по строительству мусорного полигона. Сегодня, как сообщило руководство компании, начаты совместные с властями региона работы по разработке проекта этого полигона. Вместе с ним предприятие адаптирует свою организацию под новые стандарты работы по защите экологии. Предприятие доводится до всех норм экологических стандартов, которые с каждым годом становятся все жестче. Здесь я говорю и о станции биологической очистки воды, которая будет запущена в этом году, а также полная утилизация всех газов дегазации, которые ранее шли на факел. Таким образом, экологическая повестка находится в фокусе всех ближайших планов компании. Еще одним важным пунктом по восстановлению экономики и жизни в поселке является поддержка населения. В этом направлении здесь планируется применять удачные практики с благотворительного проекта главного акционера ПАО «ЕТЭК» Альберта Авдаляна «Точка будущего» на базе общеобразовательной школы. Проект будет направлен на поддержку одаренных детей, а также на профориентацию школьников. Данную идею поддержали местные власти. Как мы все знаем, там, где появляется такой объект образования, как раз он образует и территорию, и вокруг, и все, вся активность, да, она гравитация, да, начинает вот стягиваться к объекту этого образования. И, конечно, это, прежде всего, это качество образования для жителей, да, это, во-вторых, это профориентация, что очень важно. Ну и в-третьих, это кругозор, поэтому вот эта вот инициатива, она была бы очень своевременна, и, конечно, мы встречаем ее очень с большим позитивом, будем оказывать всяческую поддержку. Мы рады, что будем участвовать в таком проекте, потому что этот проект очень много даст нашим детям и, соответственно, педагогическому коллективу тоже. Потому что будет обмен опытом, обмен обучающимися, преподавателями, будет налажена профориентационная работа, что, естественно, для нас очень важно, потому что у нас поселок производственный. Помимо вышеуказанных проектов, также в ближайшее время планируется строительство спортивных объектов на территории поселка, мест досуга, а также ремонт и строительство дорог. Все это сегодня стало возможным благодаря сотрудничеству газовой компании с региональными властями. Компания «ЕТЭК» на этом не планирует остановиться и будет делать все возможное, чтобы поселок вновь стал социально и экономически значимым населенным пунктом в Вилюйском районе. Дмитрий Тымыров, Григорий Охлопков, Кысыл-Цыр, Вилюйский район. Ситуация с коронавирусом в Якутии остается напряженной. 57 новых случаев выявили за минувшие сутки. Об этом сообщила замруководителя регионального оперштаба Ольга Балабкина сегодня. Так, 44 случая выявили в Якутске, 4 заболевших в Хангаласском Улусе, 2 случая в Сунтарском районе. Это семейная вспышка, которая лечится как в Улусе, так и в Якутске. По одному заболевшему в Верхоянском, Вилюйском, Алекминском, Татинском, Нерюнгринском и Устьянском районах. Зарегистрированы также 2 летальных исхода. Сейчас на особом контроле оперштаба возвращение якутян из отпусков, а также подготовка к новому учебному году. В заречной группе улусов накануне работал исполняющий обязанности зампреда правительства региона Михаил Никифоров. Делегация посетила несколько наследков Амгинского района. Целью рабочего визита стало ознакомление с нынешним состоянием кормозаготовки. Вице-премьер на местах пообщался с работниками хозяйств, обсудил проблемные вопросы и пути их решения. В селе Покровка осмотрели местное зерновое хозяйство. Несмотря на засушливое лето, амгинские хлеборобы намерены выполнить план по заготовке зерновых культур. В завершении дня рабочая группа провела селекторное совещание с участием глав районов Якутии. Я сегодня очень рад в части того, что Министерством сельского хозяйства за предыдущие годы проделана работа именно в отношении обеспечения материально-технической базы данного хозяйства. И получается, на сегодняшний день хозяйство уже готово быть
готова, можно сказать, в дальнейшем развивать и поля, значит, в сторону увеличения и стать базовым семенным хозяйством. Подросток погиб в автоаварии накануне. Установлено, что в 11 часов утра на федеральной дороге в Вилюй 38-летний водитель, управляя автомобилем Lexus LX 470, не справился с управлением и вылетел в кювет. На момент происшествия с ним в машине находились двое сыновей 8 и 15 лет. Старший сын от полученных травм скончался на месте. Водитель и 8-летний ребенок доставлены в хирургическое отделение Вилюйской больницы с различными ушибами и переломами. В момент ДТП мужчина был трезв. Все материалы автоаварии с трагическим исходом переданы в следственные органы. Проводится проверка. Алроса добыла крупнейший цветной алмаз в Якутии. Его вес 236 каратов. Удивительная находка обнаружена на месторождении Эбелях, дочернего предприятия гиганта алмаза Анабара. Сообщается, что это самый крупный цветной алмаз, когда-либо добытый в России. Цвет драгоценного камня желто-коричневый. По предварительной оценке его возраст от 120 до 230 миллионов лет. Накануне алмаз доставили в единую сбытовую организацию Алроса в Москве для изучения специалистами и оценки. После этого будет принято решение, передать ли камень в огранку нашим мастерам или продать его в неограненном виде. Известные путешественники и видеоблогеры, авторы YouTube-канала «Детки в чемоданах» заезжали в Якутск. Выехав 10 июня из родного Геленджика, семья Красниковых намерена добраться до Камчатки. Практически каждый свой шаг блогеры снимают на видео и делятся увиденным со своими зрителями. В Якутске с путешественниками встречался мой коллега Александр Хавренко. Друзья, мы по-прежнему продолжаем наше огромнейшее путешествие по всей необъятной нашей России. На машине едем из Краснодарского края до Камчатки. Сейчас мы находимся в республике Саха, друзья, в Якутске. В самом Якутске находимся. Поменяли масло в автомобиле, загрузили чемоданы и отправились в путь. Для семьи Красниковых путешествия уже стали образом жизни. На этот раз они решились на самое долгое и интересное приключение. С моря поехали сюда. В этом году все поехали на море, а мы в этом году решили поехать по всей России. У нас была давняя мечта доехать до Байкала, но мы решили, почему мы должны останавливаться на Байкале, и мы решили проехаться по всей России. Мы с детьми на машине проехались зигзагом, можно сказать, по Сибири, потом выехали на Байкал, Бурятия и сюда уже в Якутию приехали, в Якутск. На канал автопутешественников подписано более 20 тысяч человек. И неудивительно, что практически в каждом городе их узнают. А их подписчики и зрители дают советы, что посмотреть в городе, куда сходить и о чем рассказать. И почти все поражаются, как они отважились на такой длинный путь с маленькими детьми. На самом деле тут нужно грамотно распределять время, чтобы иногда мама отдыхала, то есть побыла одна. И, конечно, у меня огромная куча способов, чем занять ребенка в машине. У нас есть отдельный раздел на канале, там и книжки, и всякие занимашки, и игрушки. То есть за 4 года я набрала такой опыт, что я могу назвать себя профессионалом занятиями с детьми в машине. И, собственно, это, наверное, самый главный вопрос, когда с детьми мы путешествуем, про что спрашивают. Ну и, собственно, режим дня с детьми соблюдать, ну и так далее и тому подобное. То есть это женская сторона, наверное, в машине с детьми. В семье во время путешествия у Красниковых четкое распределение ролей. Иван – водитель и оператор, Альбина – воспитатель и навигатор. Собираем маршрут, куда мы едем, что мы будем смотреть. То есть, например, когда мы куда-то едем, Ваня вообще не знает, куда мы приедем. Я говорю, это называется так, все, мы едем. Что мы увидим, я знаю, он не знает. И первое, когда начали готовить маршрут, я увидела ленинские столбы, на которые, собственно, мы пока еще никак не можем попасть. И надеюсь, что все-таки попадем. Потом уже начала смотреть город Якутск. Тут вот этот вот мир злата. Сокровищницы, которых, к сожалению, тоже мы не увидели. Но мы здесь увидели очень много магазинов со всякими украшениями, поэтому, в принципе, может, сокровищница и ничего страшного, если мы ее не увидели. И, конечно, мамонты. Мамонты это было обязательно увидеть. И все, что мы запланировали, можно сказать, мы здесь увидели. Своими видеоблогами Красниковы надеются вдохновить и другие семьи на путешествия. И показывают, что и с маленькими детьми дорога может быть легкой и интересной. Александр Хавренко, Григорий Охлопков, Якутск. Как здорово, да? На этом выпуск подошел к концу. Мы следим за развитием событий. Оставайтесь с нами.